Вот этот мотор, который здесь стоит, ну, у него пробега 1200. Примерно ориентировочно, потому что никто не знает, счетчик километража остановился на 117 много лет назад, и поэтому мы не знаем. Я ему хотел дать жизни с помощью разбора, переборки, идеальной фазы, систему газораспределения цепей, звездочек, подшипников, компенсаторов, много другого в моторе переменял, переделал, катушки, бронепровода, трубки, все поменяно. Но мотор не захотел жить дальше, и поэтому остался такой, как есть.